Вже свою роботу у прямому ефірі, і е, я хочу запропонувати наступну тему розмови щодо подій на одеському ланжероні, які е, сталися цієї суботи. Нагадаю, що активісти активно протестували. Е, що проти незаконної, е, на їх думку, парковки, яка е, вже скоро може виникнути е, на ланджероні, і е, більш детально про це будемо говорити з гостем студії. Е, це Михайло Голубєв, активіст одеського Євромайдану, журналіст е, Михайло, я вас вітаю. Я знаю, що ви були учасником тих подій, і саме тому все ж таки, з ваших слів хотілося б почути, що сталося. Ну, ми всі про це читали у засобах масової інформації, але ви, як очевидець, що сталося, і все ж таки, на вашу думку, чи вдасться утримати позиції? Я дійсно активний учасник того, що було. Саме точне слово це, мабуть, демонтаж гражданами, як ви сказали, незаконної по їхнення. то есть по нашему мнению, значит, парковки. Я очень доволен, не буду скрывать, и доволен по двум причинам. Потому что люди сделали то, что хотели, и потому что оно обошлось без каких-то эксцессов. И очень доволен, несчастлив, доволен. Но если серьезно, то проблема запущена. Это конфликт, который уже не на начальной стадии. И если какие-то вот зрители думают, что вот ничего не было, все нормально, пришли какие-то люди безумные, там поломали все. На самом деле, конечно, это не так. Это конфликт шел уже полтора месяца. Полтора месяца назад общественные активисты подняли вопрос, чтобы были слушания общественные, чтобы это все решалось публично, не спеша, более того есть очень серьезные Открыто, дов... так? открыто угу. более серьезные доводы есть что нужно, нужно просто остановить это потому что там 63 три дерев... дерева вырублено и там, там, зона отдыха вообще, там не должно быть это громадный парков. Вы понимаете, это начально есть. Давайте разделим на две части. Есть точка зрения, что этого не должно быть, да. Это мотивируется законами и так далее. Это все очень хорошо мотивировано. Но с тех пор уже сам метод этой проблемы властями стал отдельной проблемой. Как на Киевском Майдане, да, были требования людей, а потом метод властей решать эту проблему стал отдельной проблемой. И вот сейчас этот метод решения проблемы, это не, не меньше чем то, -то проблемы, чем то, что вначале. Извините, я поясню. Как себя ведут власти? Значит, Леонид Штекель, активист, он постоянно говорил, давайте, слушай". уже он не говорит слушание. Так часто, потому что ну, невозможно людям говорить полтора месяца, послушайте нас, да, проводились каждую неделю акции, каждую субботу. Уже, значит, за неделю до этого было перед мэрией, желтые карточки люди показывали. Значит, мэр, значит, наш мэр, уважаемый кем-то не уважаемый кем-то, но наш мэр избранный, он, я извиняюсь, отморозился просто. Он, по идее, он должен проводить пресс-конференции, он должен общаться, объяснять людям, что происходит. Он скорее имитирует, что он решает эту проблему. Господин Кишловский, он застройщик, он просто изо всех сил это педалирует, чтобы как можно быстрее сделать. Тем людям, которые сказали, хотели общественное слушание, им сказали, что мы там построим, ну как бы, а там потом в феврале будет слушание. Люди, действительно, терпение лопнуло, и у людей нет выхода просто. С другой стороны, господин Кисловский, он тоже наверняка имеет основания обижаться на активистов, да? и он будет это дальше двигать. И поэтому, я не знаю, мне кажется, что нужно все-таки остановить это, и сделать широкое обсуждение, общественное слушание, все, на чем изначально значит, настаивали активисты, и как-то это цивилизованно решать. Но если он это будет двигать, уже неделю назад сказано, что радикалов мы не остановим. Да? Это сказано было одним из э, основных значит, инициаторов. А радикалы это кто? Радикалы это люди... Одесситы. Это одесситы, pewno, но это да. люди, которые считают, что с властью действительно угу. разговаривать ну, не о чем, потому что они считают, что власть людей не уважает, это бессмысленно. Ну, бо я уже такой сумный досвид насправде, то самому да. А думают. вот, допустим, Леонид Штекель, он не радикал, он говорит, давайте слушание он, труха, господин Труханов, давайте что-то но, но когда плюют, я извиняюсь за выражение, но, но так оно и есть то э, выходят на первый план радикальные какие-то... Какие вот, ну, до речи, так, действительно, как это было в Киеве, на Майдане. Ну, какая-то аналогия. Сама идея, что есть начальная проблема, uh -huh. да, и на самом деле там очень действительно э, это расписано. Ну, просто есть такая группа «Спасем Одессу вместе», вот, допустим, вы можете так -так, в интернете послушать, uh -huh. по почитать, там все это расписано, я не могу вам за одну минуту рассказать все, э, значит, э, все нюансы, да, но... Э, це, идея простая, что это зона отдыха, там 63, по дерева, там, там, там должна быть зона отдыха, это регламентируется законами, и э, господин Кисловский не имел права там устраивать эту грандиозную громадную парковку прямо вот в зоне отдыха людей. Это то, что говорят его оппоненты. Но это не, можно действительно это остановить и, и провести разбирательство серьезно с учетом мнения сторон. А можно делать так, как делается. То есть городская власть устраняется, а господин Кисловский двигает изо всех сил. И после уже этого, когда люди разобрали его значит, творение, он сказал «я сделаю еще быстрее, еще больше». Понимаете, это очень опасная ситуация. Это очень опасно, Разумею, и надо, чтобы власти просто каким-то образом побудили остановить. Что а, что так, пан Михал, у нас есть звонок, то мы можем почути зараз питание от глядача. Мы вас витаем, будь ласка, назвите себе и ставьте питание. Алло, добрый день, меня зовут Татьяна, я уже второй раз к вам звоню, и у вас такие гости, дорогие моему сердцу, что я не могу не вмешаться в разговор и не задать вопрос. Михаил, я вас приветствую, вы очень уважаемый человек, вы красмейстер, вы, вы очень много сделали в шахматном мире, вы патриот, и я бы хотела видеть вас мэром нашего города. Ой, пожалуйста, и, не э, надо. Нет, но не это надо я с утра считаю, такие шутки. Я считаю, что такие умы, люди испугаются, не надо. Они могут представлять город. А я хотела прокомментировать, то есть, вернее, ваш комментарий по поводу событий в Запорожье, как они поступили со своим мэром, и по поводу Винницы. Ну, Винница, я, я не совсем э, э, знаю аргументацию, вот, только слышала, а, но ну, уже прецеденты есть. А по поводу Кисловского, дельфинарий вообще нужно запретить, нельзя издеваться над дельфинами, это во всем мире запрещены, а ну и, и поэтому его надо еще судить за издевательство над животными. Спасибо. Значит, если можно, отвечу так. Прошу. Если вы пошутили, значит, мы мэра я тоже пошучу, что я мэр, президентом я не хочу быть, и поэтому то, что Запорожье и Винница меня не настолько интересует, как в Одессе. Вот, значит, что касается дельфинария, понимаете, мнения разные могут быть. Вообще такие вопросы надо понять, не может быть, чтобы все были одинаково счастливы в таких вопросах что если мы 10 одесситов просим, что должно быть на Лонжероне? Мы услышим там, может быть, думка, абсолютно нет, разные. Поэтому сам механизм решения таких знаковых мест, потому что Лонжерон — это очень место, очень знаковое для города, очень важный механизм. И к сожалению, наши одесситы, может быть, счастье, но одесситы пассивные, да? Даже средний класс, люди, которые вроде бы имеют возможность, активность. Вот прозвучало такие слова, что господин Брендак сказал, что Аркадия продана. Это почти, с моей точки зрения, как Дерибасовская продана. Это почти одно и то же. Но люди даже скажут, что Дерибасовская продана, они не будут все равно сидеть на двух стульях или на скаке и ждать, чем кончится. Ну, тем не менее, в это движение втягивается все больше людей, и даже удивительно, насколько разные люди вот протестуют. Поэтому мне кажется, что просто единственное нормальное решение – это остановить и начать разбираться спокойно, не спеша, нормально, с законодательной стороной, со всеми аспектами этого дела. До речи, что приятно отзначить, что действительно Одесситы не зупиняются, Щодо цієї будівлі на ланджероні, і, і так можна зробити висновок, що і не зупиняться. Адже ми бачимо такі активні дії. І хоча ви його кажете, і я теж вас, вас у цьому підтримую, що одесити все ж таки більш пасивні, такі толерантні, але тут ми бачимо, що мовчати вже люди не можуть. А іменно розумієте, лопнуло терпіння. Mm -hmm. Я доволен тим, як все пішло, но я не доволен тим, що до этого дошло. розумієте, ну коли люди... говорят, давайте слушание, послушайте нас, говорите с нами, давайте решать вопрос. Люди же не говорят, что надо, э, там, я извиняюсь, к стенке поставить. Им просто хотят об, нормально обсуждать э, проблему, но, но у них их мнение игнорируется. И поэтому, причем игнорируется довольно-таки нагло, я могу сказать, потому что есть уже какие-то следственные действия, и все равно э, господин Кисловский, он педалирует строй. Для него тоже вопрос принципа. Но мне кажется, что легче одного Кисловского э, приостановить чуть-чуть, приостановить его, вот этот проект, чем остановить действительно сотни людей, многие сотни, которые уже выразили свое возмущение. И мне кажется, что тут совершенно ясно, что нужно сделать из интересов, исходя из интересов города, и я даже не знаю. То есть господин Труханов, он может считать, что это его оппоненты все устраивают, но даже оппоненты какие-то, они все равно реагируют на действия, да? на ваши действия. Вы можете вести себя так, иначе. Да? Как и Янукович, он изначально он мог сохранить свое место президента и так далее, если бы он хотя бы чуть-чуть шел навстречу реальному, реальную проблему, хотел решать. И вот Труханов, он действует, это мое мнение личное да? Лично мое мнение, в логике Януковича, к сожалению, к сожалению, он не решает суть проблемы. Тут не можна не сказати про Аркадію, адже ми всі бачимо теж до чого призвели ці реконструкції, так ці модернізації, і всі бачили на проєкті одну картинку. А в реальності ми побачили так зовсім інше. І хоча є одесити, які позитивно ставляться до тих змін, які відбулися, але все ж таки ну великий відсоток. Не розуміє і дуже дуже активно налаштований проти того, що відбулось в Аркадії, і звісно, проти того, щоб і інша частина Аркадія, яка ще залишилась, так у своєму так би мовити, першозданному вигляді, щоб вона теж змінювалась. Ось теж чи ви на це звернете увагу? Ну, ну, для меня это вообще, честно говоря, ну как моя жизнь намного больше связана с Аркадией, чем с Манжеоном. То есть для меня это вообще полнейший шок. Э, слова Аркадия продана. И я вообще надеюсь, что будет, да, там, движение будет. Ну, Просто э, на самом деле те люди, которые занимаются проблематикой незаконных, незаконных застроек, есть проблема высоток в центре, очень большая. Эти вот планы строить, и, и уже то, что строятся высотки в центре. Но на самом деле все-таки еще не настолько много людей, чтобы заниматься одновременно всем. Я надеюсь, что люди, общественники, политические тоже активисты, они займутся этой проблемой. Но я хочу подчеркнуть, самое важное, мнение всегда будет разные, всегда будут люди, которые будут хотеть одного, второго. Самое важное. Это механизм решения помочь, этих да. вопросов. Механизм. Чтобы учитывалось мне это не решалось келейно двумя людьми, что будет в Аркадии. Это слишком знаковый вопрос, понимаете. Но не может быть, чтобы два-три человека решили, что у нас будет, допустим, на Дерибасовской. Но этого не может быть. Это, это то, что имеет отношение к каждому одесситу. Это, это просто не может так решаться этот вопрос. Даже если человек избран, да, но он, он не наместник там, Бога, которому все позволено. И, конечно, знаковые вопросы для города, которые касаются касается каждого должны решаться с учетом мнения общественности и механизм в частности в частности общественных слушаний он призван сглаживать и решать эти вопросы а когда говорят что мы построим а через два* месяца там будет слушание ну я примерно говорю как это сейчас ситуация ну, это просто издевательство угу. ну, и, извините издевается и мы пришли разобрали да, я уч... именно этим фактом я доволен и, к сожалению, нас вынудили это сделать. Так, на завершение, адже у нас не так много часу, хочу почути вашу думку с такой его приводу. Сейчас все больше лунает таких думок, что может быть и третий Майдан. Ваша думка, насколько это реально, насколько это нужно? Значит, я против третьего Майдана, потому что под этим подразумевается какие-то совершенно радикальные безумные действия. Это обычно говорят люди, которые говорят, что, ну, что что нами руководят враги, что я считаю, я абсолютно с этим не согласен, но на самом деле мы не закончили Евромайдан. Как хорошо кто-то сказал, что Евромайдан не закончился, он просто ушел на войну, которую нам навязали эту войну, и нам не дают реформами заниматься нормально. И вот эти вопросы. Нам нужно новые правила, новые правила жизни в нашем обществе, понимаете, вырабатывать. И вот этот конфликт на он связан с интересами власти, с интересами бизнеса, с интересами граждан. Это очень знаковый конфликт, и он будет иметь свои большие последствия в любом случае. Но ну, мне бы хотелось, чтобы были как можно более позитивные, и чтобы все-таки, как пришли до тямы, как говорится, так, да? так. те, от кого зависит больше всего решение ситуации. А що ж, пане Михайло, дякую вам за участь у програмі. У нас, на жаль, вже вичерпаний час нашого спілкування, нашої програми. Нагадаю, що гостем студії був Михайло Голубів, активіст Одеського Євромайдану, журналіст. Кажу вам до побачення. Нашим телеглядачам дякую за увагу. Ви дивились телепроект новий день. До побачення і хай щастить.